Вітаю вас, шановні глядачі! З вами, як завжди, оцій Порісі, сімейний тележурнал Світ родини» та я, його ведуча Христина Пасічник. За вікном вже панує осіння пора, але нехай це ніяк не вплине на ваші здоров'я та настрій. Вдягайтеся тепліше, частіше збирайтеся усією родиною за чаюванням, за затишним столом покращиться і здоров'я, і настрій. А сьогодні вашій увазі ми пропонуємо наступні рубрики та сюжети. Не пропустіть. У сюжеті на дотик поговоримо про діточок з вадами зору та шляхи вирішення цієї проблеми. Як знайти спільну мову з батьком? Дізнайтесь у нашій постійній рубриці поради психолога від Дарини Сологуб. А у черговому щоденнику вагітності ми вирушимо на заняття до басейну разом з досвідченим лікарем акушергінекологом Валерією Деревенко. Залишайтеся з нами на вас чекає багато цікавого. За допомогою зору людина отримує 90% усієї інформації. Яким постане світ перед малюком зі слабким зором? На щастя, батьки у змозі вчасно виявити і спробувати усунути таку проблему. Необхідно пам'ятати про те, наскільки важлива своєчасна профілактика та лікування порушень зору. Дивіться далі наш сюжет і ви дізнаєтесь, як ведуть лікувальні та профілактичні роботи з маленькими оченятками у спеціалізованому дитячому садочку. На вигляд, звичайний дитячий садок, але ні. Тільки не подивіться: у малюків зараз за розкладом малювання, але такий урок не є просто пізнавальним і розвиваючим. Для них він лікувальний. А що, рисуєш? А що тебе садки подобається більше і більше судові? Розговаювати з моєю палюшкою. Що рисувати. Я люблю рисувати. я ще люблю. З блатіками гат в сайті пускать облюскамольотики на улице. Деякі маленькі розмальовують зі спеціальних дощечок. Завдяки таким підставкам для паперу діти з косоокістю тренують м'язи оченяток. Мы с нашими детьми проводим разнообразные игры, начиная с развивающих и заканчивая коррекционной, оздоровительной работой, поскольку у нас дети с нарушением зрения. По поводу мне больше всего интересуют, конечно же, коррекционные игры, потому что они не такие, как и везде. В чем они заключаются, в чем их смысл? Заключается в том, что у каждого ребенка определенная своя нагрузка, и каждый ребенок получает задание только в соответствии со остротой своего зрения. Здесь и рисование, и подвижные игры, здесь все, все игры, которые используются в работе с детьми, только для каждого ребенка свои. А у молочьи группе дедочки бавлятся другими играми. У нас сейчас адаптационный период, дети привыкают к детскому садику, но мы проводим игры на общение, на знакомство, подвижные игры, коррекционные игры, такие игры, как у медведя в обору, поезд, соберем овощи, фрукты. У детей создается хорошее настроение, положительный эмоциональный настрой. Поскольку игра – это основной вид деятельности детей, и особенно малышей, у них э, хорошее настроение. Они У с удовольствием идут в детский сад. А что больше? Больше всего тебе в садике нравится. Прыгать. Больше любишь прыгать или бегать, или читать? Да бегать. Сьогодні короткозорість стала дуже розповсюдженою, особливо багато дітей з порушенням зору серед школярів. За даними статистики, одна третина школярів до останнього дзвоника доходять з вадами очей. А в інститутах вже кожен другий студент має поганий зір. На щастя, сучасні методи лазерної хірургії дають можливість коригувати зір, але операцію зазвичай не рекомендують робити дітям до 16 років. Намного эффективнее, если начать как можно раньше. То есть, когда мы увидим заболевание или патологию в зрительной системе, и как можно раньше мы начнем это лечение, это идет очень большой шанс появиться хорошему зрению, то есть появиться функциональному развитию глаза, и глаз потом в дальнейшем будет себя вести. На 100% на сегодняшний день это настолько актуально, потому что очень много большой зрительной нагрузки, очень много наследственной патологии которая сказывается и на зрительном аппарате ребенка. Распространенное заболевание это близорукость, но, как правило, это школьная близорукость, больше распространенная, конечно, из детской патологии, но так как это детский садик, здесь больше наследственная патология, это косоглазие, это амблиопия, это дальнозоркий астигматизм и врожденная патология, которая... С атрофией зрительного нерва связана, которая связана с патологией в родах у ребенка. Если у ребенка есть патология, она врожденная, и садик, лечение в садике прошло успешно, то все равно потом мы отправляем ребенка под наблюдение кулиста по месту жительства участкового. І, звісно, нужно получать дане лечение хоча б раз в полгода. Невід'ємною частиною виховного процесу малят є лікувальні процедури. У цій кімнаті, за допомогою перевірених на ефективність апаратів, діточки виконують спеціальні вправи, що тренують м'язи очей. Сеанс занять на таких апаратах у лікарнях коштує 900 гривень. У садку ж маленькі отримують все це безкоштовно. В нашем учреждении тесно переплетаются образовательная работа, коррекционная и лечебно-восстановительная. У нас дети проходят лечение не только в глазном кабинете 10-15 минут, а каждое образовательное занятие состоит из трех составляющих. Первое – это образовательная программа решается, которая готовит ребенка к школе вторая – коррекционная задача и третья – лечебно-восстановительная. То есть все и кроме того, индивидуальная работа в процессе утренней деятельности, индивидуальная работа по развитию зрения. Все ли детки выходят от вас без очков? Нет, вовсе не все. Значит, есть такая патология, которая, простите, поддается слегка лечению или же совсем не поддается. Здесь у нас для таких детей только поддерживающий режим. Якщо ваша дитина ще маленька і зір у неї швидко падає, не можна нічого не робити і чекати, доки вона виросте. Ще на початку захворювання необхідно намагатися призупинити вади оченяток спеціальними вправами. Звичайно, для досягнення позитивних результатів треба дитині виконувати вправи регулярно. Лінощі тут неприпустимі. Саме за цим слідкують працівники дитячого садка. Але на превеликий жаль існують такі захворювання очей, що неможливо вилікувати вроджені або інфекційні, у наслідку чого діти повністю втрачають зір. Але і в цій ситуації не треба здаватися. Життя продовжується нехай і на дотик. Подивіться, що за картини малюють вихованці харківського інтернату. Малюки ніколи не бачили цих речей, але сприймають світ усією душою. Рисование – это всегда творчество, да, это какая-то фантазия. Но в данном случае я считаю, что детям это больше полезно. Они э, сейчас э, понимают, что они что-то могут. Да? То есть э, в связи с тем, как бы э с их ростом, они понимают потом дальше, что они в обществе нужны для чего-то. Где-то рисование, они могут точно так же быть и даже преподавателями в своей же сфере, да, где-то для людей, которые там с ограниченным зрением. То есть это формирует не буквально там какие-то вот художественные навыки, это формирует большей частью, я думаю, и психологию и вхождение в взрослую жизнь. Наша выставка э ее, скажем так, вот слоган «Надежда есть». Она организована для и в помощь детям. В частности, это Харьковский дом-интернат для детей с ограниченным зрением. Ну и также Макеевский дом для вич инфицированных детей у нас. То есть в совокупности у нас работы и этого интерната, и детского дома, непосредственно Харьковского дома, где детки слепые. То есть есть поделки и рисунки, правильно назвать, именно слепые дети, которые полностью лишены зрения, и те, которые с ограниченным, с более слабым слабым зрением точно так же они рисуют и э, ими дом интернат занимается мы непосредственно им помогаем организуем эти выставки картины э, знакомим наше общество людей что вот есть такие детки что они не лишены ничего не такие же как и мы и могут что-то приносить пользу ими занимаемся и вот мы им помогаем большинство это те картины которые непосредственно дети делают вот, методом вот выкалывания иголочки да вот, с обратной стороны то есть там идет справа налево если правильно Світ на дотик, світ очима душі. Шановні батьки. Якщо у вашої дитини є проблеми із зором, ні в якому разі не втрачайте надії? Сьогодні новітні методики лікування не перевершене медичне приладдя. Головне в цьому це дотримуватися режиму, виконувати усі вправи, і стан піде на поліпшення. Напевно, вічна проблема батьки та діти. Сьогодні у нашій постійній рубриці «Поради психолога ми піднімемо тему стосунків між батьком та малюком. Чому виникають недомовки та непорозуміння? Як знайти спільну мову? На ці та ще багато питань нам допоможе знайти відповідь. Досвідчений сімейний психолог Дарина Сологуб. Вітаю вас, Арина. Розкажіть нам, будь ласка, ось що може бути таким приводом непорозумінь між батьком та дитиною? А, ну, давайте начнем с того, что все зависит от возрастного периода. А, то есть, как правило, в более раннем возрасте таких вот ярких конфликтов возникает гораздо меньше, а если ребенок ну, не ведет себя определенным образом протестно. А, как правило, между папой и ребенком возникают проблемы именно в кризисные периоды. Это 2,5-3 года, это период поступления в школу 6-7 лет, и это подростковый кризис. А если в более младшем возрасте здесь все-таки ключевым а, а, человеком, который будет помогать решать эти конфликты, это будет мама, то в подростковом возрасте а, уважаемым папам все-таки придется напрячься, да, стать более психологичными по отношению к детям и постараться найти выход из данной ситуации. А, ну это если взять как бы по нормативам развития возрастным. А, бывают внештатные ситуации тогда, когда... Сам отец не готов быть отцом, и у него возникают определенные сложности в общении с ребенком, потому что он как бы сам, по большому счету, и не знает, как найти с ним контакт. А, ну, то есть, на мой взгляд, причина невозможности найти контакт со своим ребенком лежит в очень глубинном слое психики. Это отсутствие контакта со своим внутренним ребенком. Да, то есть э, взрослый человек, уже взрослый человек, будучи ребенком, получает какую-либо травму, возникает форма нарушения, контакт с внутренним терен, ребенком теряется. И когда уже рождается твой ребенок, с которым нужно каким-то образом выстраивать общение, а ты не можешь вспомнить тех процессов, которые были у тебя внутри, да, ты как бы отгораживаешься от мира детства. И тогда ключики к ребенку подобрать очень сложно. То есть, заложить на поразумение. А Вы знаете, практически не зависит. А, эти недоразумения возможны как с мальчиками, так и с девочками, но просто оттенок этих недоразумений, он как бы будет разный. А, если возникает конфликт а, ребенок-мальчик-отец, а, как правило, в основе этого лежит неосознанная конкуренция. Ну, если мы идем чисто по психоанализу Фрейда... Борьба за власть в отношениях с матерью ⁇ это как раз возраст, например, 5-7 лет, когда формируется комплекс Эдипов. Если мы говорим о более старшем возрасте, то опять же... Это конкуренция на уровне, а, кто главный в доме, потому что мальчик-ребенок, он обязательно будет продавливать границы, пробуя, какое место в этой семейной системе он будет занимать. А, либо в, если в более раннем возрасте у мальчика не было возможности понять, какое место в этой семье я занимаю, то там может быть конфликт на уровне ухода от реальности. А, то есть достаточно часто в консультировании я встречаю случаи, когда а, у папы претензии к мальчику. Ну почему? Я уже хочу с тобой там ходить на футбол, обсуждать какие-то фильмы, так. а ты ведешь себя как маленький ребенок а мальчик неосознанно чувствует давлеющее влияние отца, да, его определенную авторитарность, он просто застревает а, ну, как бы на более ранних стадиях развития. То есть происходит так называемый регресс психики, и мальчик 13, 14, 15 лет ведет себя как 6-7-летний мальчик. То есть может быть и такой характер конфликта. А что с девчонкой может быть? А, с девочкой? А, с девочкой, как правило, конфликты обусловлены тем, насколько гармонично